храпит. Лежит, храпит. Наверное, она все-таки беременная. Лайма, ты беременная? А где Вениамин? О, смотрите, смотрите, где он. Оп, о, вылазит. Вот они мы. Вот они. Одна балдюжничает, а этот рядом. Гляньте, ну чем не рай, правда? Надо ей уже, наверное, подушку покупать для беременных. Лайма, тебе надо подушку для беременных. Поздоровайся. Доча, поздоровайся. Скажи всем здравствуйте. А этот уже все. Вениаминчик уже опять зарылся в одеяло. Вот такое у нас доброе утро. Сейчас сходим на улицу, посмотрим. Там еще снежок лежит. Глянем на нашу зимнюю красоту. Че, подглядываешь, да? Подглядываешь чуть-чуть. Подглядывает. Ой, стало побольше уже кушать. Надо ей витаминки покупать. Да, Лаймочка, витаминки будем покупать. Вот красотуля. Будем витаминки покупать. Надо, наверное, пойти тебе все-таки тест купить для беременных. Ой, ну, вообще красота. Красота. Ну ладно, не буду снимать. Пусть еще подремает. А этот клубочек в одеялке.